Всем привет, дорогие друзья! С вами я Соня, и сегодня я хочу с вами поиграть в такую игру, как Сервисер. Поехали! Плей. Вы видите мой рекорд? Это я сама навела, честно. Я, я сама себя удивляюсь. Удивляюсь сама себе. Я вообще у меня рекорд сначала был 40 тысяч, потом меня пробежала вдвое больше, 42 тысячи. Потом я пробежала вдвое больше. И у меня получилось 88 тысяч. Я начала бить другие рекорды. но у меня к тому моменту было уже 15 ключей. И. <соспаливание> я этим пользовалась, чтобы дальше бить рекорды наши. Ну какого хрена? Не, ну, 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 ну мне просто нагорнуло. Даже 200 не собрала. Ладно. Сейчас я эту... это. Вот, топ раунд. О нет. Соделения нету. Трагедия, трагедия. Ну, короче, я на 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 я на бронзе. К сожалению. Эх, ладно, давайте. Начинаю. Пусть тут будет что-то полезное. Ну, так себе. Так себе полезность. Я, как видите, только, только начала в это играть. Я вообще не понимаю, для чего покупать следующих персонажей, если... Не, ну я тоже как хотела, как другие, типа, персонажи, это ж круто, да. Но я не понимаю, зачем, если можно прокачивать за это вместо новых персонажей, можно навыки повышать и просто стать профи в этой игре, а не с минимальными навыками там бегать, ну зато с крутым персонажем, который там, сколько, 180 тысяч, наверное, стоит, да? Не, ну я просто не понимаю, честно, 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 честно. Блин, я привыкла просто к очень быстрой игре, а я тут всего 8 тысяч пробежала. Не знаю, когда-то ли меня вообще было нереальностью набрать 107, или я набирала, а хрен его знает, хрен его помнит, но я просто давно реально не играла в сервисер. И как-то так все хорошо сложилось, что я его закачала и так получилось, что я прям профи такая. Пробежала с первого раза 40 тысяч. Тин-тин, тин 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 я... Пошел. Я просто не знаю, что чё... говорить. Отошел, я сказал. Нахрена? Да Нахрена да я сошла? Я бы могла сейчас быть королевой поездой. Поез... Поездей. Поездей. Королева поездей. Так, ладно. ня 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 Ой. Блин. Ну ну ну, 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 давайте уже оставим такое число. Конечно, сильно моя любимая. Ну да ладно. Ну да ладно. Ну, уже быстро так нормально. Я не помню, как я еще быстрее бегала. Уи, привет! Привет! Иха! Здрасте! Привет! Ну, ну, ну я схотела! хотела. о, зато собрала. Блин, я так сейчас по поездам ходила. Ну. Ну да ладно. Просто не знаю, что говорить. бежусь бежишь ты попасть нам, что дальше? Что говорить нам? Ой, ой, как-то быстро. И вообще обычно вот, вот, на таком месте уже, когда... Когда уже вот такая скорость, я обычно просто не успевала. И ступила и вообще. А! Во! Видели? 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 И несмотря на то, что он будет по другому повернуть, я все равно вложу этот ролик. Да. А я знаю, что он будет повернут. Что что? А потому что я уже снимала меня раз, и он будет повернут. Значит, я там будет повернуть. О, ура! Значит, мне этот еще три ключа. Ура! Господи, что так быстро? Вообще, еще до серебряной заходила, вот я с вам скажу. Но до золотой еще никогда не, доходила. Ну, не считая взломки. Да. Смотри, как он сразу от меня отстал. А, так не бегаешь, чувак. Вот и не бегай. ё -мо! ё-моё. Фух. Стремно. Ой, ой-ой-ой. Ух ты, ё. Я еле вывернулась. Что я сделаю, ну, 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 ладно. И да, заходите на канал Лизы Залческой. Ее название... Название ее канала Лизи Голд. Оно будет в описании. Именно название, не ссылка, извините. Ссылку оставлять не умею. Да. К сожалению, пока мне ссылки не оставляю. Ну, так бывает. Заходите на ее, правда, канале еще нет ни одного видео, но но она собирается выпустить, мы с ней там сняли видео, и я там убор, это, Да. И Лиза, я знаю, что ты сейчас смотришь это видео, поэтому ты мной гордишься. А чё? Как-то я стала часто умирать. Я, я хочу ты хотя бы до этой до серебряной добраться. Ну, в смысле, до серебряной этой. До серебряного вот этого. Ну все, блин, я проиграла. Ладно, зато коробочка. Сколько денег, пожалуйста? Тысяча, да, шесть тысяч, отлично. Что-то ключики. Баллончики. Я люблю такие сумочки. Баллончик. Плюс три ключа. Ла -ла, плюс три ключа. а ла-ла-ла. Плюс три ключа. Эх! Мне нравится, мне нравится. 90 ключей. А ч ⁇ тоже Блин, ну я не знаю, зачем покупать у вот таких вот крутых, если они все равно как-то не никак. И кстати, я когда вот все играла, играл, у меня была песня не гони включена. И а нет, стоп, не гони, а один дон прятки. Вот, и она как раз в, в ритм попадалась дин я пришла скорее, двери открывай Оставь надежду на спасение дин я пришла скорее, двери открывай Нет выхода из этой клетки Ну, ну короче, попадает Ой, немного зависло. ну ладно или, или ты чё? Ладно, ладно, давайте ну только 10 маржей. Маржи. Ой, не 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 Пожалуйста, нет! Я не хочу рекламировать. Блин. Уже 7 минут, ну тогда давайте все. Пока. Потому что уже уже 7 минут. Целых 7 минут. Понимаете, что Целых 7 минут. Ладно, с вами была я, Соня. Подписывайтесь, оцените, комментируйте. В описании Заходите на Лизин канал, ищите меня ВКонтакте. Там не ссылочка, а именно... именно название. если что, то я там... Да. У меня там аватарочка с Рапунцель осенью в, в... в толстовочке Время приключений. Вот. Поэтому всем пока!